Набор «Ледяной мир» из серии «Мой первый Макформерс» – это очень популярный комплект из 30 основных элементов, квадратов и треугольников, необычной зимней расцветки – бело-голубой и бело-желтой. В набор входит книга идей, которая перенесет вас в царство Снежной Королевы, где вы сможете создать полярных животных и птиц, снежного человека и северные растения. Набор отлично дополнит вашу коллекцию конструкторов Макформерс, ведь квадраты и треугольники пригодятся в конструировании всегда, тем более такой необычной расцветки. Давайте поскорее поиграем.